И всем привет, ребят, с вами снова Сечи. В этом видео я собираюсь вам показать карту Sound Test, что в переводе означает звуковой тест. Честно, без понятия, почему звуковой тест, потому что как бы сейчас вам ее покажу. Заходим туда. У нас тут появляется вот так. Так, ждем. Извините, ребят. Топор. И вот что мы видим. Тут можно взять АВП, скаут. Вот берите снайперское какое-нибудь оружие. Или вот штурмовку. Вот дробовик лучше не берите. В общем, в чем суть этой карты? Тут как бы появляется зеленый кружочек, по которому вы должны попадать. Но прежде чем мы к нему придем, и как я покажу, как он появляется, как все это работает, я вот хочу сказать, что как бы прицел у вас тут не появится ни на одном оружии. Хотя стоп, нет, и вру, появится, но не на оружие, но не на АВП, в общем-то говоря, как видите. В принципе. Только на ВП у вас как бы лазер не появится. Да и в принципе лазер тут как бы и не нужен, в принципе. Дальше огненные и разрывные патроны тут тоже не пригодятся, потому что как бы тут главное попасть по кружку. Вот урон вы ему не причиняете, просто стреляете. Это как в тот же самый... Ходите, как там его... в тир. Тут такая же тактика, но в игре. Сейчас покажу вам. И да, кстати, оружие ближнего боя тоже не пригодится. Можете его тоже убирать. Так, а тут можно его взять? Славный топор. Да, можно. Ну, как я уже сказал, оружие ближнего боя тут не пригодится. Итак, вам дается на все это ровно минута. Вот, и вы должны попадать по этому кружочку. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы вы как бы быстро как бы замечали врага и стреляли в него. Вот для этого карта это и создана. Так, я упустил. Нет, конечно, под полом то, что у вас поразуется кружочек, это да, это согласен. Так, аудио все нормально со звуком. В общем, тут надо еще тренироваться. В принципе, вот так вот. Это была карта Sound Test, а теперь перейдем к карте Sound Check. Итак, прежде чем мы перейдем к этой карте, хочу вам сказать, я смотрел как бы сайт, с которого я скачивал данную карту A6M. Вот, сайт как бы обновил эту карту. И помните, вот я в первом видео, я как бы показывал вам, что тут как бы 3 карты устанавливаются при установке A6M. Теперь устанавливается только 2. Это A6M и Sound Check. А ту карту убрали про комментарии. Да, там комментарии как бы убирали. Да, в принципе, эта карта как бы не нужна была. Там просто был как бы рассказ одного из разрабов в Left 4 Dead 2. Вот. И там, в принципе, ничего такого не было. Так что, я думаю, правильно, что сделал автор, что удалил эту карту. Вот. И сейчас у меня обновленная версия. К счастью, я скачал ту версию, когда еще не было как бы это, ну когда карты как бы еще не обновилась. Блин,
Извините, ребят, мне тут нос заложило, вот и голос такой получился у меня. Вот. Ну что ж, давайте приступим. Soundcheck в переводе означает проверка звука. Без понятия, что на этой карте надо делать. Я вам так серьезно скажу. Вот, ну давайте я вам покажу, что тут. В общем, это та же самая карта Sound Test, но вы, во-первых, тут уже с ботами, а во-вторых, тут появляются зараженные. Да, ребят, сейчас они могут вполне появиться у меня. И где они появляются, спросите? Вот прям на этом месте. Вот я на него стану, и тут они прям появляются. Здесь уже не работают ни огненные, ни разрывные патроны. И лазер тоже. И да, оружие... Ну вот вы увидели, да? Оружие из интернета, как бы... Ой, из интернета говорю. Из, как бы... Из серверов, такие как СГИ, Гадюка, АВП, Скаут, они как бы... Тут вы не возьмете, не сумеете их. И тут вы как бы оружие ближнего боя тоже не сумеете взять. Хотя они тут могут, может быть, и пригодились. Честно, тут как появляются как зараженные, так и кружочек. И да, вот если вы упадете туда, то вы погибнете, как и эти боты. Ну давайте приступим. Вот у вас также 1 минута, и тут то кружок появляется, то и зараженные могут появиться. Самое интересное это то, что как бы при попадании в кружок может появиться сразу зараженный. Ну сейчас видите, не появился, а вообще появляется. И когда вы убиваете зараженного, то как бы все назад нас на круги своя становится. Я без понятия, для чего эта карта может быть. Стреляйте в этого здоровяка, который вбивает меня в землю! Да. Убейте эту сволочь! Так что вот такие вот дела. Кто-нибудь пристрелит уже эту тварь! Ну, пишите свои догадки, для чего эта карта нужна. Ну вот, на этом все. Всем спасибо Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, делитесь этим видео с друзьями. С вами был я, Сеч. До скорых встреч. Всем пока.